Традиционно у нас представители наших крупнейших и важнейших теплогенерирующих предприятий и представители э, органов местного самоуправления. И э, сегодня мы будем обсуждать результаты отопительного сезона, э, состояние подготовки к следующему отопительному сезону, какие тенденции в украинской теплоэнергетике есть вообще. И можете задать вопросы, интересующие вас не везде в Украине сезон прошел хорошо, мы помним недавно трагедию. Вот. Но, тем не менее, первое я хочу дать слово Вячеславу Юрьевичу Сальникову, заступнику директора департамента житого коммунального по регионального розыска по инфраструктуре ОДА. И вопросом по результатам отопительного сезона там, по области, в городе. Пожалуйста. Ну, так, вы все уже знаете, 15 числа мы завершили отопительный сезон 2012-2013 года. Эта зима была непростая, поздняя осень, сильные морозы. Они, конечно, влияли на работу нашего оборудования, на дополнительная была нагрузка на персонал, который его обслуживает. Но в основном оборудование отработало в штатном режиме и серьезных проблемных вопросов у нас практически не было. Это благодаря тому, что в прошлом году мы усиленно готовились к отопительному сезону, были проведены большие мероприятия, и оборудование отработало в нормальном режиме. Было отапливалось 630 школ, 400 садиков, 81 больница, 5433 дома коммунальной властности, которые имеют централизованное отопление, отработало в штатном режиме. В этом году, начиная уже с 25 апреля, будет коллегия облдыр администрации, где один из вопросов выносится тема подведения итогов прошлого отопительного сезона и задачи и планы на ремонтный период летнего сезона 2013 года. Как вы уже знаете, из бюджета страны на теплоэнергетику средств не предусматривается, поэтому в основном будем только рассчитывать, как и в прошлом году, на деньги местного бюджета и деньги предприятий теплоснабжающих. Они уже, начиная с февраля месяца, дали задание своим техническим службам, прорабатываются детальные планы, как проведение текущего ремонта, капитального ремонта. В этом году будут особенно уделяться внимание паспортизации жилых домов и объектов теплоснабжения. То есть на каждый объект будет составляться паспорт готовности до работы в осенне-зимний период. Вчера прошла республиканская селекторная нарада под руководством министра региона Темника Геннадия Павловича, который акцентировал на этих вопросах внимание. И паспортизации их проверки на соответствие будут подключаться Державная инспекция архитектурно-будюйневого контроля, в которой ставится задача перепроверить каждый объект. Поэтому мы уже сегодня с учетом проведения прошлой зимы знаем узкие места, как в тепловых сетях наружных, так и внутридомовых составляются детальные графики с учетом производства ремонтных работ, проверка тепловых сетей, увеличенным давлением на их работоспособность. И соответствующие мероприятия будут в течение года выполнены. Спасибо большое. И хотела бы передать слово Ивану Устеку главе управления по под работе Наше предприятие обслуживают. не только город Чернигов, если вы знаете, 23 населенных пункта всего в области, это 15 районах области. У нас аж это одно из самых крупных предприятий теплоснажающих по области. У нас 103 котельни. Да, они есть маленькие совсем котельные, топочные для домов, мало квартиры. Есть очень большие, которые занимаются по своей тепла производительности до 70% занимают э, производство горячей воды по нашему предприятию. То есть работа очень разоб, разнообразная и очень сложная для у нас на предприятии. Но этот отопительный сезон мы прошли, я считаю, удачно. М -м -м Без больших, больших э -э таких аварий. Были в этом году порывы я имею в виду отопительный сезон по горячей воде. И не раз это, есть такие факты. Но эти порывы устранялись буквально сутки-две. Не более. По отоплению у нас порывов не было именно на наших сетях. И чтобы вам рассказать, был инцидент в Бахмаче. Или в Борзне, по больнице, Бахмаче, Бах. Бахмаче был порыв по отоплению в самой больнице внутри здания, но это была не наша вина, это была вина. Мы не обслуживаем внутрянку в этих помещениях, поэтому был инцидент там, мороз, тоже справились за два дня и восстановили полностью отопление в этом здании, участвовали в этом как МЧС, так и наши предприятия. А так проблем по отоплению и подаче горячей воды в отопительный сезон мы не имели обеспечили, как в моем понимании, с моей точки зрения, качественную подачу как тепла, так и горячей воды. В этот межотопительный сезон действительно плана у нас много. Мы подали на утверждение план капитальных ремонтов около 3,5 миллиона этот план. Кроме того, планируем произвести реконструкции на некоторых котельных. Это те реконструкции, которые приведут к экономии как газа, так и электроэнергии. Тоже около 10 миллионов, если вы знаете, частотное оборудование, оно дает экономию электроэнергии, но оно одно из самых дорогих, конечно, оборудования. Но это, могу на этом примере, на примере этого отопительного сезона сказать, что благодаря тем реконструкциям приведенных в предыдущие года мы сумели при такой холодной морозной этой, этом отопительном сезоне сэкономить э, около 4% как природного газа, так и электро, электроэнергии если вы хотите мы берем 100 миллионов 100 кубов газа 3% это уже 3 миллиона кубов, да умножьте на среднюю цену 2,5, это дает ощутимый эффект

продолжая начатое моими коллегами, могу сказать, что для нас отопительный сезон в прошлом году начался 9 октября, когда мы начали подключать социальную сферу, это прежде всего детские сады и школы. Потом чуть раньше, чем это положено, 15 октября положено, мы чуть раньше, где-то 12-13 мы уже практически подключили все населению. И остальные потребители подключались, ну, согласно их заявкам. Закончили отопительный сезон в этом году согласно распоряжению мисковой головы. Э, вчера еще у нас, вернее 16 числа еще целиком отапливали детские сады, потом тоже их отключили. И в настоящее время продолжается отопление в детской областной больнице, туда по-прежнему даем тепло, чтобы деткам было комфортно жить. Э, ну, что можно сказать об отопительном сезоне, который прошел, сравнивая его с предыдущими периодами? Ну, прежде всего, та подготовительная работа, которая была выполнена в предшествующем отопительному сезону период, это гидравлика после отопительного сезона, ремонтные работы масштабные, и последующая гидравлика показали, что мы к отопительному сезону готовы. Ну и сам отопительный сезон в этом году прошел более организованно с точки зрения каких-то отклонений от нормативов подачи. Ну, из моментов негативных, хоть скоро мои коллеги уже на этом останавливаются, немножко себя покритикуем. Вот, у нас была небольшая проблема, где-то на 5 часов мы отключали Центральный тепловой пункт, который захватывает улицы Щерса и улицы Жибинского. Но опять же, это не так сети, как запорная арматура неправильно сработала. Буквально в течение 4-5 часов устранили. Думаю, что жители даже этого не почувствовали. Где-то примерно порядка 20 мелких замечаний было в течение отопительного сезона. Вот, на час-два времени они устранялись. Опять же, думаю, по количеству жалоб, которые к нам поступало, думаю, что наша основная категория потребителей, это население, тоже этого не заметит. Еще, что бы хотел сказать, чем этот отопительный сезон отличался от предыдущего, это газом. Да, Иван Николаевич? Вот. Ну, так получилось, что на уровне двух гигантов, это российский, Газпром и наш «Нафтогаз». Вы все понимаете, какие это сложные и непростые договорные отношения. Вот в этой связи получилось так, что практически все теплогенери... теплогенерирующие предприятия в этом году работали без так называемых лимитов. Вот. Ну тут надо отдать, наверное, поблагодарить и отдать должное нашим местным газовикам. Они, несмотря на то, что на них оказывали давление, отключить нас. Вот газа этого сделано не было. Спасибо им за это. Дружно, хорошо сработали. Все были в горячей водой, все были с тепло. Планы на будущее. Ну, как обычно. Капитальный ремонт и модернизация основного генерирующего оборудования – это котлы. Относительно небольшие работы по двум турбинам и капитальный ремонт третьей турбины, у нас их всего три. Что касается теплосетей, сейчас отопительный сезон закончили, проведем гидравлические испытания, выявим узкие места, которые гидравлика так или иначе покажет, займемся ремонтами, после ремонта опять проведем гидравлику, думаю, она будет такая же успешная, как в прошлом году, ну и продолжим замену насосного оборудования и водоподогревающего оборудования на наших тепловых пунктах. Ну вот, если коротко, то так. Есть вопросы, пожалуйста. Спасибо большое. Приятно встречаться, когда в отрасли все хорошо и слушать о позитиве.